Соединяем сердца свои в словословии и поклонении Богу нашему, владыке неба и земли, владыке над народами. Приходим к Отцу во имя Иисуса Христа поклониться, выразить свою любовь и благодарность Богу бесконечной любви и благости, Богу, для которого все возможно и нет ничего невозможного. Возносим хвалу Творцу всей Вселенной, Богу славы, Богу, восседающему на престоле. Возлюбили мы Тебя, Господи, прибежище наше, Ты скала наша. В Тебе нуждаемся мы каждый день, в Твоем присутствии хотим мы вечно быть, воздавая славу и благодарение за все, что совершаешь в нашей жизни. Ты укрываешь нас под покрывалом лица, Твоего лица от мятежа людских, от пререканий языков. Вразумляешь нас, наставляешь на путь, по которому нам идти. Спасибо Тебе, вечный, всемогущий и святой. Превозносим Тебя, Господи, воздаем Тебе славу, славу имени Твоему, Богу нашему. Поклоняемся Тебе, слава Тебе, о Иисус, вечной хвалы достоин Ты. Взошел Ты на крест вместо нас, открыл путь к Отцу, искупил нас от вечного страдания, претерпев крестный путь. За все заплатил Ты сполна, подарил свое царство света, где верим, будем вечно мы с Тобой. Спаситель, сошедший с небес, велика любовь Твоя, Ты всегда с нами, Иегова Иммануил. Поклоняемся Тебе, склоняем свои сердца пред престолом Твоей милости. Слава Тебе, Бог наш! Да боится Господа вся земля, да трепещут пред Ним все живущие на земле. Аминь.